Я снова напротив Сан-Сиро. Сегодня Интер играет с Торино. Но если прошлую игру, это для них была гостевая игра, и стадион был в основном красный в болельщиках Милана, то сегодня это домашняя игра Интера. И сегодня они вполне смогут порадоваться своей победой, попеть, попраздновать. После игры планируется шествие фанатов Интера на Дуомо вместе с командой, которая будет ехать на открытом автобусе с кубком и праздновать. Ну что ж, посмотрим, как это будет. Уже прямо со входа ничего не дает забыть о том, что Интер 20-кратный чемпион. Но там на экране об этом повторяют, дают такие листовки с якобы подписями игроков и годами каждого чемпионства Интера. Скоро, видимо, добавят сюда еще одно чемпионство на этот стенд. Ну, а меня ждет эта колонна. Что, сегодня обычная ситуация. Там вот главная финальная Интера. Весь стадион синий. И вот там вот фанаты Торино. Это гостевые фанаты, которые с Торино приехали. Довольно медленная, спокойная игра, но это понятно. Как бы у команд особо нет мотивации. Интер может не забить ни одного гола до конца сезона, и все равно он чемпион. Торино тоже понимает, что они где-то там, как обычно, в середине таблицы. Поэтому вот такой вот он спокойный футбол. Люди кушают, подкрепляются в перерыве. Ждем второго тайма. Сегодня судит матч женская бригада арбитров. Вот главный судья девушка, лайнсмены девушки. И, ну, мне кажется, это немного странно и спорно, потому что мужфутбол-то мужской, силовой вид спорта. Почему-то в командах же нет девушек. Почему тогда судят это все девушки? Тут же тоже надо бегать, успевать за футболистами, бежать иногда быстрее, чем они. В общем, мне кажется, в погоне за вот этим равноправием выходят куда-то не туда. Вот так вот выглядит практически пустой после матчевый Сан-Сиро. А вот это фанаты Торино, которых после конца матча вот тут вот держат, чтобы они никак не пересекались с фанатами Интера. Вот стоят, ждут. Полиции, мне кажется, больше, чем самих фанатов. Прошло немало времени после матча, но посмотрите на это движение под стадионом. Все ждут, все готовятся праздновать. Я бы, конечно, взял еды, но должен признаться, что задача это не из легких. Эти все люди тоже хотят взять еды. И это уже прошло время после матча. Вот тут тоже это все очередь за едой. Вначале люди стоят в кассу, берут жетончики. И потом, видите, им выдают вот такие вот штучки. Панина там или что они заказали. Получают свои заказы. Но судя по очереди, не супер эффективно это все делается. Вот, видите, какие у людей татуировки. Помните, была поговорка типа «Заруби себе на лбу». Вы помнили, сколько чемпионств? 20. Есть интересная история, есть футболист Шахран Оглу, он когда-то играл за Милан, а потом он перешел в Интер, сказав, что он хочет выиграть чемпионство. И в тот год в итоге чемпионство выиграл Милан. И Златан Ибрагимович на награждении сказал: отправьте сообщение Шахрану Оглу. А вот тут ребята хотят ответить, что отправьте сообщение Златану.
Лоретто, считается местечком Курве Норд. Кто знает, может удастся мне сейчас туда прорваться, посмотреть, как там внутри. Такое вот там внутри. Кубки, мечи. Видно, что заведение 1957 года. Думаю, что мало с тех времен что-то поменялось. Так, моя маленькая победа. Я вот такую штуку с сыром смог выхватить за 450 евро. Ну и народ в ожидании празднеств. Это вот такой вот уютный уголок тихий, потому что там вообще дурдом. Честно говоря, одного сэндвича было мало, я пришел за вторым, но все, как бы, не толя комедия. Зато с напитками, с водой ребята предприимчиво, все продают. Но я играю в Food Hunter, попробую найти еду возле Стансира после матча. Я думаю, мне повезет. Вообще, может, впервые вижу, просто сосиску завернули в лапу. Вот такие вот булки по 8 евро. Вообще я вегетарианец, так что это я чисто взял подержать. Прям при вас готовят. Автобус с игроками уже на стартовой позиции. Я не представляю, как к нему подобраться, потому что мне кажется, что вплоть до дома все 8 километров одна сплошная толпа стоит на пути этого автобуса. Сказать, места в первом ряду с видом на автобус, но я думаю, что с учетом скорости движения автобуса он эти 50 метров проедет еще через пару часов. Автобус где-то там еще вдалеке, а вот эта вся дорога, по которой он будет ехать, и она просто переполнена людьми. Каждый метр автобуса дается с трудом, потому что как бы люди должны расходиться. Я пошел вперед, думал, что может можно где-то будет перейти на другую сторону, но я уже ушел супер далеко от стадиона, но перейти на другую сторону нигде невозможно. Стадион вон где-то там вдали, автобус еще будет тут непонятно через сколько, но уже негде даже стать тут. Просто людей невероятно много. Понимаете, люди, которые припарковали тут машины там на дороге, наверное, они сегодня уже отсюда никуда не уедут. Я тоже хочу снять автобус с Интером. Была битва за лид. Кто не успел, тот опоздал, лифт закрылся. Предприимчивых ребят вода по 2 евро.
я чуть не расплакался. Не знаю, проходил мимо парня в инвалидной коляске, который в этом всем сумасшествии. И да, вроде это просто победа его любимой команды. Но столько счастья у него в глазах, такая улыбка на лице. В такие моменты, мне кажется, он действительно счастлив. Просто победа команды, но они ждут этого, ну, некоторые всю жизнь. Ну, у Интера почаще победы, конечно, но это очень трогательно. Знаете, они такие счастливые, столько радости, столько счастья. Казалось бы, ну, просто одна команда забила больше голов, чем другая. Команда набрала больше очков, чем другие. Ну, это просто футбол, ну, вы понимаете? Вещи — это то, что мы в них вкладываем. И вот для них вот этот футбол, вот эти победы, ну, это надо прочувствовать. Ну, вот просто эта атмосфера счастья и радости, вот какой-то искренней радости вот за вот это все, она просто какая-то невероятная. Все, парковочные знаки побеждены, правила парковки никто может сегодня не соблюдать. Знаете, это окружная одна дорога Милана, она просто перекрыта, то есть тут сегодня ничего не ездит, а тут, ну, это ключевая транспортная развязка. А вот подъехали трактористы. Смотрите, этого отчаянного сумасшедшего, пытающегося проехать сквозь толпу. Это тяжелая задача. Просто этот праздник не остановить. И людей становится все больше и больше. Ронaldo когда-то играл за Интер. Вот балкон с турецкими делегатами. Посмотрите, у всех формы разных турецких клубов. Вот Бешикташ, Галатасарай, по-моему. Еще всякие. И вот ребята вместе собрались отпраздновать победу Интера. Просто движение парализовано. И я представляю, как сейчас злятся, если за рулем этих автомобилей, ну правда явно не этот парень, но если за рулем этих автомобилей есть фанаты Милана. Правда, пока что все счастливые. Что-то фанатам Милана не замечено. Они, видимо, сегодня дома. Они понимают, что им лучше на улицу не выходить. Но вот люди выходят на свои балконы, чтобы встретить колонну. Колонна бесконечная. Ну, то есть вот она где-то там далеко впереди начинается, что я чуть остался, что людей слишком много. И где-то вот где-то сзади заканчивается. Состав колонны очень разнообразный. Вот ребята использовали крышу заправки как трибуну для просмотра этой колонны. Да, они просто лезут везде, где только можно, они залазят. Тачки поддержки всю колонну тоже идут с нами. Они не бросают. Шаханоглу привезли на тракторе. Такая большая величина в команде, что он ездит на своем тракторе. Целая тракторная колонна приехала отпраздновать. Go!
должны понимать, что маршрут около 8 километров, и на протяжении всего маршрута вот так вот по бокам стоят люди, много людей, и встречают автобус. И это не те же люди, которые идут со стадиона, как я. Понятно, кто-то идет, но большинство это местные жители, которые встречают автобус у себя на районе. И это бесконечное количество этих людей, потому что я вижу, что это другие лица. Я вижу по лицам, по флагам, по одежде. И вот так вот все выходят встретить своих героев. Снять себе видео на память. У любой колонны должна быть поддержка, и она все еще с нами. Так сказать, наше сопровождение. Этих людей не останавливает ничего. Даже на костылях они идут и приветствуют свою команду. Вот это самый старый стадион Италии, арена Чиви Кабрера, сам Наполеон еще строил. А вот это самый свежий чемпион Италии. Кстати, тут играет женская команда Интера. А вот люди туда залазят приветствовать команду своим флагом с 2 звездами. Рубрика татуировки. Сопровождение продолжает подвозить патроны. Все в порядке. Колонна заряжена. В маршруте замечена провокация. Люди недовольны. Мне кажется, это очень по-итальянски. Интер даже реклама Дольче Габбана. Я не знаю, откуда берутся эти люди, но их становится все больше и больше.
От стадиона мы шли без курвы норд. Видно было, что не было личных лидеров. Ближе к центру появилась курва и барабаны. И сразу стало еще круче. Я занял топ-позицию почти в каком-то банке. Сейчас будет топ-контент. Passo indietro! Люди проявляют просто чудеса акробатики. И стоит вот на такой вот шарике. Магия. Andiamo alla sinistra. Oh, giro. Giro. Marco.
Уже более 12 часов я с Интером. Я все еще на Дуомо, как вы видите. Я не знаю, с чем это можно сравнить. Ну, в общем, это невероятно. Понимаете, есть какие-то парады, есть какие-то фестивали, карнавалы. Но оно все искусственное. А тут вот этот поток настоящих человеческих эмоций, впечатлений. То есть это люди для людей. То есть вот это, ну, вот это как-то максимально все искренне, не наиграно и эмоционально. Вам верится, что еще полчаса назад на этой площади невозможно было вообще шагу ступить? А вот все. Раз, и быстренько все разъехались. И я думаю, что через пару часов тут уже будет настолько чисто, потому что вот ребятки уже приехали, что ну, вы даже не узнаете завтра, что сегодня тут что-то было. Потому что оперативники сейчас все приберут. Это десант Десептикона, видите, вот эта машина побольше, она привозит вот эти машинки поменьше. И они сейчас хлоп-хлоп, все тут приберут. И на ней же уедут обратно. Вот ребята, я думаю, продолжают праздновать. Я прошел сегодня пешком 24 километра, но вот эта палитра эмоций, она просто какая-то необъятная. И это при том, что ну, я, наверное, не самый большой фанат Интера на планете. А представляете, что творилось у людей, для кого Интер — это их жизнь, кто действительно переживает каждую победу и поражение. И, ну, вот это все настоящие, чистые, искренние эмоции. Я даже не знаю, с чем это можно сравнить, но это просто невероятно.